Друзья, здравствуйте! Позволю себе предположить, что данное видео вы смотрите, потому что искали что-то для себя, может быть, своего автомобиля из разделов аудио и видео. Предлагаю вам воспользоваться услугами специализированной автомобильной поисковой системы с одноименным названием 24 автосферы. О сервисе рассказывать не буду, расскажу о поиске в разделе в автосфере аудио и видео. Чем это может быть вам удобно? В каждой автосфере есть два блока параметров поиска. Статичный блок, который не меняется от автосферы, и динамичный блок, который меняется в зависимости, параметры динамичного поиска меняются в зависимости от выбора вами автосферы. Чем это может быть вам удобно? Расширенный поиск, очень-очень точный. Вы можете в специализациях выбранной вами автосферы посмотреть то, что вам нужно, и найти то, что вам нужно. Вот так выглядит поиск. Я сейчас на расширенном поиске акцент делать не буду. Вы выставляете параметры поиска, к примеру, громкая связь, и нажимаете кнопку «Найти». Итак, как выглядит страница найденной информации? Вот мы нашли то, что мы искали. Предположим, мы нашли то, что мы искали. На этой странице задержусь чуть-чуть подольше. Значит, что предлагает страница? Название компании. Это ваш путь, где вы находитесь. Плотность информационной страницы. Доверие клиентов. Помимо этого, подтверждение, что компания является специализированной. И в каждой основной специализации у вас еще есть дополнительные поля описания. Вот все эти поля описания участвуют еще и в быстром поиске при необходимости. Это я удалю, ни к чему это. Дальше, значит, на каких типах транспорта специализируется компания, ну и в общем вся информация дублируется со страницы поиска. Помимо этого есть еще дополнительные поля описания специализации процесса оборудования. Это описание также может участвовать в строке быстрого поиска. Все это, вот вышеупомянутое, все это является поисковыми тегами. В описании компании поиск не происходит. Итак, чем еще может быть эта система вам удобна? Если вы нашли несоответствие описанию или что-то вам не понравилось, вы можете отправить письмо в компанию, пожаловаться на компанию. Здесь вы можете, это прямая связь с представителями компании. Здесь вы можете описать свою жалобу. Данное письмо дублируется еще и на администратора данной автосферы, в частности аудио и видео. Вы можете если что-то нашли, вы можете отправить по ссылке друзьям, знакомым эту страницу. И вы можете написать в компанию запрос цены, запрос каких-то параметров, возможно, там, если это техника, да, установки этой техники, и получить письмом какие-то интересующие вас подробности. Более того скажу, писем вы можете написать в компанию, в разные компании, столько, сколько сочтете нужным. Данное окно специально для переписки. Помимо этого, чем интересно, вы можете добавить одну или несколько интересных вам компаний, которые предоставляют разные товары либо услуги, вы можете их добавить в свои заметки. Чем это может быть вам удобно? Сейчас покажу наглядно. У вас есть раздел «Мои заметки», где сохранились все компании, которые вы отметили как полезные для вас. Здесь же вы можете их посмотреть. Или же, если они вам более не интересны, можете их удалить. Но есть еще дополнительная кнопка «Мои подписки». Компании иногда устраивают акции, скидки, распродажи, дополнительное какое-то информирование, выводят новые продукты, услуги, либо товары на рынок и размещают об этом информацию на своих страницах. Если вы заходите в «Мои подписки» и ставите «Я хочу получать уведомления», то именно от выбранных, добавленных вами в ваши заметки компаний вы получаете уведомления на почту о тех или иных акциях, скидках, ну и повторяться не буду. И самое главное, что бы хотелось отметить. У каждой компании есть
Да у каждого пользователя есть возможность оставить ваш комментарий и выставить к компании рейтинг доверия потребителей. Это все эти описания и все эти оценки участвуют в процессе подбора информации. Вот покажу, как это выглядит. В подбора информации по доверию. Ставите рейтинг доверия высокий и получаете компании с высоким рейтингом доверия. То есть система ранжирует информацию по количеству отзывов, комментариев и оценкам потребителей. Поэтому если ваша компания, в которой вы обслуживались, либо обслуживаетесь, в этом сервисе есть, то зайдите и поставьте, пожалуйста, оценку и оставьте комментарий для того, чтобы продвигать вашу компанию, ну и привлекать клиентов, я бы так сказал. На этом все. Спасибо большое. Хорошей музыки, хороших вам мастеров. Ну и всего доброго. До свидания.